Но не получается быть хорошим. Может, поэтому негатив идет от меня. Я говорю, то кварцальный такой, с такой с футболистами там я. я нашел время похвалить. Но футболисты это тоже не замечают. Когда ему раз геркнешь или скажешь где-то не оно обижается, замыкается, уходит в себя и потом думает, ты такой неправильный, почему ты меня все время не хвалишь. Поэтому я и, и бояться недостатков своих, когда говоришь, ну что ж ты так, надо так. Футболист все равно принципиально не хочет исправлять. Вот это бич наших взаимоотношений. Ну, просто вот как бы на данном, на данном этапе как бы чуть-чуть уже эмоции может даже чуть-чуть вышли через край. Как бы, и я как бы решил, что уже как бы, надо чуть-чуть отдохнуть и как бы, сменить обстановку. Потому что чуть-чуть ну, уже на наслоилось, как бы. И все. А как бы к Волыню всегда относился, отношусь. И буду относиться нормально к, к, к их тренеру. Но Нормальный мужик, вопросов нет у меня как бы с ним. И были трения. И но больше было позитива как бы я ему благодарен вообще как э, тренеру то что он сделал как бы для меня э, вот становление как футболиста как бы при всех негативах я считаю что позитива было намного больше чем на негатив ну, просто на данном этапе как бы нам надо смотреть друг на друга реакция на то что происходит в каком мы состоянии это нас такими создают футболисты а мы не безразличны. Если бы мы были безразличны, я бы махнул рукой, и не зам... сделал вид, что я не вижу или не замечаю. Но для блага команды, для того, чтобы не расширять негатив или погасить в зародыше вот эти отрицательные действия футболистов, приходится иногда включать разные методы и, наверное, они негативны в оценке людям со стороны. Потому что все хотят тишины, спокойствия и благополучия. Ну, это трудно в футболе. А думка не знаю, может мы будем книжку там написать, вот эти вот, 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 в Че всю правду не можно раскрывать? Да, ну это, я думаю, это не мне надо писать, если и, и, кто это может писать, это, я думаю, Виталий Владимирович может написать просто за то количество футболистов, Каких было у него и сколько и было, я думаю, там бы неплохая от нее получилась конечно.